Рыба-кит, папа рисует. Добрый день, ребята! Я папа, и я рисую веселые яркие машинки-петрушки. Сегодня я нарисую веселую, ну, может быть, не очень веселую, но машинку. Машинку, и мне хочется нарисовать лимузин. Я нарисую такой длинный, большой лимузин с двумя колесами. Вот так, два колеса. Два колеса, колбаса это лимузин. Теперь кабину для лимузина, такую длинную. Сверху я нарисую мигалку, а здесь я нарисую флажок. Это будет государственный лимузин. Фары, кабина, так, глазки. И я хочу его нарисовать хмурым. Я такой хмурый лимузин. Вот такой хмурый лимузин. Перевожу я правительственных чиновников и всегда чем-то недовольный. Хо-хо. Раскрасим? Раскрасим. Сами лимузины, они всегда черные. Но у меня, мне кажется, если я нарисую черный лимузин, то это будет немножко страшно. Я его нарисую белым. Смотрите, я возьму белую краску и вот так все покрашу. Вот так, видите? Много воды, много белой краски. Смотрите. Все покрасил. Теперь я возьму немножко черной. Чуть-чуть. Видите? И размажу его. И у меня получится серый лимузин. Не черный, а серый. Смотрите, как я размазываю черную краску по белой. Но только очень мало надо взять черной краски. Если я переборщу, то у меня получится черный лимузин. Такой веселый получился лимузин, размазанный, грязный. Почему он такой грязный? Потому что у меня много дел, и я всегда езжу по делам. О-о-о, тогда мы тебе поправим. Возьмем черную краску, и здесь уже можно нарисовать черные колеса. У машин всегда черные колеса, вот такие. И второе черное колесо. Второе черное колесо, отлично. Черное колесо готово. Теперь я нарисую ему фары и бампер. Снизу обведу, нарисую тело или, как это называется, саму машину лимузин. Теперь я нарисую кабину лимузина, кабину, здесь крышу, окошки, флажок такой. Крылья, недовольную ручку, я такой недовольный лимузин, глазки, брови, ох, какие недовольные, и здесь нарисую дверцы, у лимузина много дверц, двери, точечки, мигалку. Бим-бим-бим-бим, мигает. И, конечно, дорогу нарисую лимузину. Дорогу. Дайте дорогу лимузину. Лимузину всегда дают дорогу. А почему? Потому что у него есть мигалка. Но, смотрите, я забыл, что моя мигалка должна быть цветная. Я ее нарисую красной. И здесь нарисую красный флаг. Синий. Синяя мигалка. Синий. Белый. Синий, красный. И синюю немножко мигалку. Здесь тоже. Отлично. Вот теперь лимузин похож на лимузин. Настоящий, суровый, серый лимузин. Пока, ребята, рисуйте и радуйтесь. Рыба-кит, папа рисует. Подпишись на канал и рисуй вместе со мной.